Машдолца хамсырнокуси. Здравствуйте, мои дорогие друзья. С вами снова Лейла, и вы на канале Как-то так у Лейлы. Пора уже и газон скосить, но там еще влажно после дождей. Немножко сегодня прополола на той, вернее, не прополола, а повыдергивала травку. С той стороны в палисаднике трава, конечно же, растет, если бы так все росло, как трава. Вот. Напекла блинов, все разошлись, осталась одна я. И хочу вам, девочки, в действительности просто... Я в этом году еще не варила никакое варенье. Я вам помните, когда абрикосовые персиковые компоты делала, говорила, что мне очень понравилось варенье из персиков. И все время вам забываю его показать. Но вот настолько вкусное, девчонки, действительно, друзья, это варенье как будто бы домашнее, пахнет персиком, очень вкусное. Ну, кто не может себе позволить его сделать дома, вот я хочу попытаться все-таки, но никак не успеваю. Ну, вот реально как будто бы домашнее. И вот такой вот густой. И пахнет абрикосом. Так, девочки, это объем моей вчерашней работы. Вот. Ну, можно сказать, не так и много. После обеда, по-моему. Не помню, сколько часов я этим занималась. Ну вот, налепила. И знаете, вот этой вот формочкой очень красиво получаются вареники. Это вареники с картошкой. Кюрзе вчера налепила. Сейчас быстро отправлю в морозилку. Это не на заказ, это просто запас, если вдруг будет заказ, чтобы было. Нужно еще манты налепить. Но сегодня у нас свадебный заказ. Сейчас буду готовиться к нему. Так, утро воскресенья. Это пришлось варить, девочки, утром. Голубцы, как видите, в горячем виде будут ехать сейчас аж в Зязиково. Это где-то километров 50, по-моему, от нас. Тефтели. Сейчас быстро запакую. И котлеты. Светло, еще 7 часов утра только. Вот так вот. Посолю. Вот. И все, пусть печь закипает и варится. Тем временем поставлю картошку варить. Зажарку сделаю. Скорее всего, зажарку нет, потому что мы уже давно не делаем супы с зажаркой. Ни супы, ни подливу мы не жарим, просто кидаем морковку с луком. Ну, я сейчас сделала, я сейчас вам покажу, как я буду делать. Ну вот у нас варится уже картошка. Вот так вот я нарезала лук и морковочку. И вот, смотрите, как я сказала, мы зажарку не делаем. Я сейчас буду заливать вот уже мясо, прекрасное мясо, варится. Смотрите, какая говядина вкусная, красивая. Такая вот. Вот. Шикарное мясо. Вот такое вот. И сейчас я просто залью бульончиком. И, наверное, немножечко так пожарнее. И на медленном огне у нас будет тушиться морковь и лучок до готовности. Ну, вместо того, чтобы жарить. Вот так я обычно делаю для нашей картофельной подливы. Я имею в виду мужской картофельной подливы к мясу. Бирх называется у нас. Или бирж, без буквы Х сзади. Бирх. Вот как-то так. И вот сейчас еще уменьшу газ. И будет вариться на медленном огне, потихонечку томиться. А борщи, супы, я этого не делаю, я сразу кидаю вместе с капустой или там с рисом, что мы там, с чем, смотря с чем у нас супчик, сразу кидаю в кастрюлю. Вот как-то так. Все, мы только что поели арбуз, пришел старший сын с арбузом. Поели арбуз. Аж дышать не могу. Наелась с арбузом. Все, мне еще сегодня делать заказ. Манты и пельмени. Друзья, у нас вот такой вот ветер разыгрался, скорее всего, к дождю. Я сегодня поливать не успевала. Это было бы здорово. Так, а тем временем у меня, значит, вот, готовка идет. Сделала пюре.
Вот все. Лучок тоже уже. Вода вся весь выкипел отсюда. Но она не пожарилась, просто выкипел бульон. Но не обязательно. Просто я подметала везде и немножко проморгала, можно сказать. Сейчас не хочется на штатив ставить. Ну вот. Теперь. Сейчас, минуточку. Теперь нальем бульончика сюда. Мясо почти тоже сварилось. Я немножко убавила газ. Теперь нальем сюда бульон. Можно было бы процедить, но я не буду. Тут, в принципе, я так тщательно сняла пенку. Мясо свежее, запах бульона вкусный такой. Но, к сожалению, как всегда, я на этот раз бульон не смогла выпить. Я люблю, наверное, многие знают, что я люблю пить именно бульон, пока вот, ну, буквально минут 40, как мясо поварится. Оно еще жестковатое бывает, но я очень люблю выпить бульон с таким острым перчиком, как любила моя мама и как любила моя бабушка. Так вот. Это получается как бы как суп-пюре. Вот так вот. Но немножечко можно потомить на огне, но я не буду, потому что у меня морковка с луком уже, в принципе, полностью готовы. Это обычно делается, когда идет зажарка. Перец тоже я сюда не буду кидать. Каждый себе кинет. А вообще-то тут нужен, ну как нужен, обычно мы добавляем и красный перец, и черный перец. Лаврушечку я сейчас закину и зеленушку. Вот. Специи вот такие вот, как я сказала. Красный перец, черный перец. Это немножко пенка. Так, все. Бир готов. Наша подлива готова. Но вот если немножко постоит, там час-полтора, да, он может немножко загустеть. Сами знаете, что картофель, в картофеле много крахмала, и это все может загустеть. Просто разбавляем бульоном. Жижи не надо. И сейчас оно немножко жидковатое. Я специально налила, потому что чуть-чуть оно у меня все равно сейчас будет стоять даже больше часа, потому что ребята пока еще не приехали с работы. Подлива еще загустеет. Все, мясо тоже почти готово, но я остановила кипение, но немножко будет кипеть. Сейчас добавлю еще. Газ прибавлю, прикрою крышкой. Минуточку. Вот так вот, все. Не очень еще готово. Мясо чуть-чуть еще должно. Вот, немного добавила такой вот смеси для перцев. Свежесмолола. Мои ребята любят именно вот эту смесь. Все. Теперь тоже немножко пускай томится, постоит. А галушки закину чуть-чуть попозже. Так, мои дорогие, это второй день. Снимать, конечно, от начала до конца какой-то ролик уже в последнее время у меня никак не получается. Хотела доснять вам что и как. Ну, многие знают, конечно, но некоторые у меня новые подписчики. Хотела для них снять рецепт наших галушек с подливой картофельной и мясом, но не получилось. Приехали гости, и я быстренько все это сделала уже без вас. Снимать, конечно, было не вариант. Сегодня второй день. И у меня сегодня заказ такой. Вот это вот сейчас половина заказа. Вторую половину мне нужно отправить попозже, к часам к 4. Это значит, у меня из 5 килограмм мяса котлеты должны быть по 3 килограмма мяса у меня было на тефтели и перчики вот такие вот. Вот перчики я еще с вечера, и тефтельки, и перчики накрутила с вечера, а котлеты вот только что. Сейчас буду потихонечку их ставить. И у меня еще в заказе, короче, друзья, один салатик, салат Тбилиси. Вот, тоже подготовила все потихонечку. Вчера и лук почистила себе, все сделала вечером подготовочку такую. И вот так вот подключилась для
для вас просто, чтобы процесс дальше уже, наверное, тоже не буду снимать, а так готовая, скорее всего, потому что уже потихонечку время поджимает. Сейчас посмотрю, сколько время. Да, 8 часов мне уже надо готовить, потому что где-то 9:30 мне нужно их отправлять. И немножко хочу сказать, ну, у меня же из Ютуба подписчики, заказчики бывают. Иногда друзья приносят такое жирное мясо. Вот это вот очень жирное мясо, особенно для тефтелей. Ладно, еще как-то, когда начиняешь, еще не так страшно. В голубцах, в перцах нормально. Но когда вот котлеты и тефтели, особенно тефтели, сами знаете, жир будет плавиться, они уменьшатся, хоть и вот вроде бы и большие они, да, получились, но вот иногда забываю предупредить. Но если даже я и предупредила, все равно приносят, почему-то всегда привозят жирное мясо. Иногда бывает такое белое жирное мясо, что просто не вариант, бывает что-то сделать. Не знаю, или, друзья, не хочу никого обидеть, или не умеют готовить. Или просто думают, если кто-то для них готовит, то они хоть из чего что-то сделают. Очень сложно работать с жирным мясом. С очень жирным. И в меру жирное еще ладно. Но когда иногда привозят просто один жир, практически без прожилок мяса, я не знаю, как готовить. Ну все, ладно, не буду больше себя занимать, у меня времени нету, буду готовить. Так, ну вот, друзья, готов мой заказ. Салат тбилиси, тефтели, перчики и котлетки. Между заказами вот такой вот тоже небольшой заказ, 3 порции мант. Ну, подлива отдельно. Так, ну вот, друзья, готова у меня вторая часть моего заказа. Здесь уже, как видите, баранья ножка. Оформления у меня не было в заказе, но я так от себя чуть-чуть оформила. Те же перчики, те же тефтели. Ну, тут внизу перчики, наверху тефтельки. И вот такие вот котлеты. Все, этот заказ отправляется. Так, ну что, мои дорогие, заказы на пока отправлены. Сейчас буду готовиться к новым заказам. Это я сейчас приберусь. Как видите, когда уже отправляю, немножко у меня, конечно, бардачок бывает. Не успеваю. Одна сегодня, вообще никого со мной нет. Поэтому вот как-то так. Фарш был очень жирный, посуды очень много жирной. Одну партию я помыла, теперь уже после второго заказа еще раз надо все перемыть. И вот хочу действительно показать вам то, что нравится мне вот эта вот продукция, девочки, действительно просто подсела на них. И без них уже у меня даже не бывает никакого варианта оформить. Пошлю Ибрашку Ибрагима в магазин что-то купить, ну, на украшение, маслины, оливки, кукурузу вот эту в початках, потому что свежего у нас крайне редко здесь бывает. Что? На быструю руку, на скорую руку, но у меня оформления сегодня не было, я поэтому от себя оформила. Если что, девочки, если у вас есть где-то в магазинах, вот я вам просто действительно рекомендую, я вам в тот раз показывала шампиньоны резаные, а тут шампиньоны целые, ну прям действительно очень вкусные. И этот перчик очень вкусный, он правда очень острый. Я вам потом покажу еще баночку нарезанного мне нечаянно Ибрагим принес. Но тоже он не очень вкусный, халапеньо. Такой тоже вкусненький, понравилось мне очень. И вы знаете, вот варенье я показывала, по-моему, персиковые, а это вишневые без косточки, тоже, ну, просто великолепные. Я просто вам, девочки, если вам посоветовать, чем я пользуюсь, иногда многие меня спрашивают, и про эти соленья тоже спрашивали, потому что видели в роликах много раз. Я поэтому вам сейчас делаю акцент на этом. Мне нравится эта продукция. Я, честно сказать, даже не читала, чья она. Ну вот Лукория называется. Вот где ее производят, не читала еще, не интересовалась. Но продукция очень хорошая. Поэтому я вам рекомендую ее.